Сейчас ты будешь в шоке. Расскажу о гениальном, безопасном, а самое главное, полезном решении для твоей квартиры. Это когда ты уже оделся, обулся и забыл где-то в своей дальней комнате выключить свет. Для этого тебе поможет всего лишь одно нажатие выключателя, которое называется «Мастер свет». И он отключает свет и даже вентиляторы в санузле по всей твоей квартире. Очень крутое решение, которое я советую использовать у себя дома. А более подробную информацию, сколько он стоит, читайте в описании.